равно посмотрим. Сидел Ваня на диване, тя и последний допивал. Сидел Ваня на диване, тя и последний допивал. Допивший стакан чаю, сам за девицей пошел. Не допивший стакан чаю, сам за девицей пошел. Объясни свою любовь. Ты девица, красавица, объясни свою любовь. Я любил тебя 3 года за прелестную красоту. Теперь любить не стану, на Кавказ я жить пойду. А теперь любить не стану, на Кавказ служить пойду. Пункты. Points, please. О, как. 7,5 и 7. Тихая команда была. Собак не понял. Уронила кошка на пол чашку белую фарфор. Уронила и разбила кошку, выдалила двор. Положили чашку на бок, чашка бредит, кошка спит. Потому что у фарфора битый бок во сне болит. Кошка спит и кошка видит, как из чашки пьют компот. Только вот из чашки льется все, да, за ворот, а не, да, рот. И сказала кошка чашке: ты прости меня, душа, я совершила столь неверный и неосторожный шаг, обрекающий на вечность и бессмертие Господь. Пожалей мою беспечность и страдающую плоть. Забери меня обратно, отпусти меня домой. Не позволь мне больше плакать и смеяться над собой. 5, 5,5. Залетела муха в лапоть, залетела и молчит. Видно ей тепло и сладко, вот она и не жужжит. Лапоть выдохнул зевоту вместе с мухою во сне. Муха вылетела в воздух и проснулась на стене.
где же я сегодня ночью почивала босиком? Может, я попала в лапоть и прямо в нем? Лапоть думает про муху и вздыхает на полу, видит, как она по стенке ходит и по потолку. Обрекающий на вечности бессмертие Господь, пожалей мою беспечность и страдающую плоть. Положи меня на полку ближе к небу потолку. Буду плакать и смеяться, глядя на свою судьбу. Баллы 9, 8,5. Левая гантель. Points, please. Пункты 7, 7,5.